привет, дорогие зрители, с вами сегодня я, Мадо. Сегодня мы будем играть Blox Fruit. У меня сейчас действует x2 опыта, поэтому нужно быстро дойти до 325 левела. У меня был свет, но я его поменял на Blade, потому что тут они легко пробивают свет из-за воли вооружения. Ну, конечно, я не пальцем делаю, и я прокрутил фрукт, и мне повезло, поэтому я съел Блейд, не задумываясь. Наверное, я уже первую неделю пройду, и через 3 дня, возможно. Поэтому я, наверное, не так долго задержусь. Но, единственное, мне надо купить волю наблюдения. Я мог купить 22 уровня назад, то есть он открывается на 6 уровне, его можно купить тогда. Но только я купиться за 500 косарей купил вот это. Надо было все-таки покупать место, потому что воле вооружения он очень хорошо подходит. Здесь PvP есть очень хорошо. Если у тебя есть этот из-за опыта, то ты легко можешь всех выносить. Если создать пиратскую команду, то хочет вступайте. Они придут. Это нужно скопировать. Ладно, создаду потом и напишу в комментариях. Вот тут я уже буду хавать свет. Даже нету ничего. Я бы так сказала.
Благодаря электрику я могу легко от них уворачиваться. И сюда. Мне очень нужно здоровье. Для этого я прокачу только здоровье. Мне здесь вещи, водород. Вот минус того, что у них есть. Это телепорт. Куда пропал еще один? Если бы у меня было воля наблюдения, я бы легко смог найти этого другого их. Тем более мне нужно его потом на 5000. Стоп. Мне кажется, или... Да, мне кажется. Тут вроде бы еще есть какой-то секретный проход. Мне показалось. Вот тут есть проход секретный, где можно купить... Как это? Брук. Что это называется? Который умеет замораживать. Благодаря его опыту я быстро смогу их пропустить и сразу перейти к боссу. Но мне кажется, пока что я буду улучшать фрукт. Камера шейков. Активировать еще один код. Аксиора. Уже 25 минут теперь. С помощью света. Один клик. Второй клик. Четвертый хз где? Он даже не переспал. Где, мать твою, третий? Третьего надо покидать, да? Ну, как я думаю. Вообще их можно легко перекликать, просто нужно вот так антить от них. А куда пропал четвертый, я до сих пор не понимаю. Либо мне нужно сменить сервер. Обычно так. Я не удивлюсь, что это.
сюда. Поэтому это мозги не делай. Имею. Ну что, босс где? Через 30 секунд. Так вот ты где? Меня воссоединилось, брат. Ну, вместе они довольно хорошо существовали. Один, два, три, четыре, три. Только вместе. Что-то там. Бинг 4. Что я говорю? Где вообще русские? Куда они пропали? Я реально больше не вижу тут русских. $706 и 104. Куда опять пропал? Сильный груз. Ой, по-один. Еще 15 уровней и видео закончим. Наверное, на следующем видео мы уже будем уходить отсюда. Возможно. Из Первого моря я имею в виду. Все, может быть, все. Те без мечей, кстати, очень слабые поединок. А те с мечами сильные и без толпы. Видите? Наверное, видео уже слишком длинное, поэтому пора еще вот этот квест выполним. И если хотите, я буду почаще снимать такие видео по Роблоксу или снимать другие плейсы, кроме Роблокса.
геймплей, который просто на один сыграть и все. У меня домашний. Упали серьезно. Один из нас. Мне уже на этом мы будем заканчивать. Следующий видеоролик будет 18 числа. На этом все. Всем пока-пока.